Всім привіт! Вечірі програма Життя у ритмі спорту. І сьогодні ми поговоримо про тренування м'язів хребта та корекцію санки. І в цьому нам допоможе розібратись персональний тренер Роман Баранов. Роман Баранов силовим спортом займається понад 20 років. Досягнення Пауерліфтінг. Офіційно другий дорослий розряд, неофіційно майстер спорту. Бодібілдинг третє місце на чемпіонатах Національної асоціації бодібілдингу України в категорії пара в 2002-2003 роках. Фіналісти чемпіонату світу Всесвітньої Федерації Фітнесу, бронзові призери чемпіонату Європи Всесвітньої Федерації Фітнесу. Доброго дня, Роман. А какие же основные причины выникновения в функции хребта? Действительно, в наше время очень много происходит видоизменений именно в коррекции осанки. Это связано, ну, начиная с младенческого возраста, когда, например, стимулируют Быстрые такие действия младенцев, например, пораньше хотят родители, чтобы младенец сидел или пораньше ходил. И, соответственно, с этого момента уже формируется осанка человека. Потому что человек, когда рождается, он даже головку не держит. То есть начинается с того, что учится человек держать головку, потом сидеть, ползать и ходить и так далее. Конечно, не стоит правильно младенчестве стимулировать именно локомоции, то есть ну, человеческие естественные движения в пространстве. Второе, это, конечно, с развитием технического прогресса у нас очень много человек сейчас сидит за столом, за компьютером, напротив телевизора, и ну, мало двигается, то есть гиподинамия, соответственно, осанка формируется уже с видоизменениями, ну, не в лучшую сторону. Затем, конечно же, влияют, например, профессиональные виды спорта, когда как побочка развиваются ну, мышцы несоразмерно и вместе, ведь у нас есть глубокие мышцы, есть как мышцы стабилизаторы, и есть внешние большие мышечные системы, которые ну, где-то находятся в дисбалансе, поэтому сказываются на осанке. Основные ну, отклонения в плане осанки это различные сколиозы, то есть когда в правую левую сторону, там так есть отклонение, коррекция осанки. Или же гиперлордоз, переразгиб поясничного отдела, или гиперкифоз, переразгиб грудного отдела, а также уплощенный лордоз и так далее. А коли людей необхідно начинать Тренувати ядры хребта. Конечно же, за мышцами, контролирующий позвоночник, да и полностью осанку человека, надо смотреть с детства. То есть не лениться, делать зарядку утреннюю. Вроде банально, но в то же время полезно. И главное постоянство и регулярность. Затем, конечно же, заниматься какой-либо физической нагрузкой. Следить за осанкой во время выполнения силовых упражнений часто бывает, когда уже люди получили травму, потому что... Не всегда люди могут в обращаться к врачу печально, но это факт, когда если что со спиной у кого случилось, дома отлежусь, лекарства пью и дальше. Есть травмы временного характера, мы об этом говорили на прошлой, прошлой передаче. И травмы, которые возникают не сразу, а через 10-20 лет, и потом, конечно же, это выходит как ну, протрузии, а дальше и межпозвоночные грыжи, что не есть хорошо. Поэтому совет, если что со спиной случилось, сразу же не, не лениться, лучше обращаться к врачу. Плюс еще часто отклонение осанки бывает тогда, когда человек продолжительно занимается силовыми видами спорта, старается чрезмерно, например, развить мышцы, допустим, и, повторю, несоизмеримо они развиты вместе с внутренними мышцами, потому что позвоночник это можно разглядеть как матч, как матч корабля. И эту мачту держит стропы, для того, чтобы она ну, не упала, не завалила корабль. Этим стропами являются очень глубокие мышцы, мышцы стабилизаторы, которые находятся вдоль позвоночника. Они такие в виде, ну, так, э, тонких шнурков, ремешков и так далее. А сверху находятся паруса. Парусами являются большие мышечные системы, то есть это мышцы спины, мышцы груди, мышцы плечей. И если стропы слабые, а паруса очень огромные, тяжелые, то, соответственно, они эту мачту заваливают. И создаются ну, нежелательные такие переразгибы позвоночника, э, которые, например, э, ну, допустим, гиперородоз. То есть перерозгнутый позвоночник вовнутрь, он давит на внутренние органы, выезжает брюшная стенка. Вот. Ну, в дальнейшем может, конечно, быть печальная позвоночная грыжа. Так же самое и гиперкифоз грудного отдела, может быть боксы, например, профессиональным. То есть э, необходимо, э, если человек занимается профессиональными видами спорта, стремиться не только за результатами физическими, но еще и за своим здоровьем. А какие же необходимо выполнять для створения м'язового корсета хребта? Часто бывает, когда уже у человека случилась травма, и соответственно врачи ну, сняли так, симптоматику, то есть подлечили там, медикаментозно, различными профилактическими способами, соответственно, не, ну, дают задание заниматься укреплением корсета, то есть глубоких мышц живота, внешние мышцы живота глубоких мышц контролирующих позвоночник, то есть мышц стабилизаторов, глубоких мышц таза, дна таза. Соответственно, можно выполнять вот эти упражнения, то есть в статическом напряжении. Самый доступный, используем самый доступный тренажер – ковер. Можно в домашних условиях. Становимся э, на краю и с выпада с выпада. плавно занимаем исходное положение колено-кистевой позиции. Угу. И опускаемся на правую руку. Колено-кистевая позиция. По-народному на, на, по на четвереньках. Колени под тазом на ширине плечей. Ладони под плечами на ширине плечей. Э, первое упражнение э, – руки и ноги вертикально. Первое упражнение – упражнение лев. То есть мы округляем спину. Втягиваем живот, подбородок до ключи, растягиваем все позвонки, как в Гармошки. Затем мы прогибаем спину, сводим лопатки, голову отводим назад и, как в Гармошки, сжимаем. С небольшим усилием, умеренно выполнять около 10-15 повторений. <coughs> Достаточно. Второе упражнение – кросс. Это разъединенные рука и нога. Пресс слегка потянут, смотрим вниз, макушка вперед, четко по оси. Поднимаем правую руку, лопатки сведены, смотрим вниз и левую ногу. Колено втыкаем в локовидный сустав, на себя, пятку назад. И держим так около 20 секунд, максимум 30. Стараемся следить вдоль оси, э, которая делит нашу правую и левую сторону, достаточно. И, соответственно, вдоль средней линии, сто, э, ли, линии тела. И, соответственно, левая и правая рука. Э, следующее упражнение. Э, плавно опускаемся на пол. Ложимся полностью на живот. Ноги вместе, стопы вместе, носки назад. Руки вперед. Э, смотрим вниз, макушка вперед. Руки, ноги вместе. Кросс лежа. Поднимаем правую руку, левую ногу. Ногой тянем носок. Но грудная клетка прижата и позвоночные кости таза прижаты. Создаем усилие на удержание и на вытягивание. Тоже около 20 секунд. Соответственно, достаточно. И левой рукой, правой ногой. Упражнение лодка. Руки, ноги вместе. Руки, ноги вместе. Упражнение лодка можно делать в двух вариантах. В динамике, то есть в движении, фиксации и э, в статике. Сейчас мы сделаем в динамике несколько повторений. То есть одновременно поднимаете руки и ноги, руки и ноги держите вместе, колени, локти прямые. Поясницу не переразгибаем, то есть естественно прогибе. За счет волевого усилия напрягаем все мышцы. 1, 2, 3, 4, 5. Держим на 5 счетов. Плавно опускаем. Вдох и с выдохом еще повторение. 1, два, три, 4, 5. И в этот момент тянемся за счет волевого усилия. Достаточно. Таких делаем 10-15 повторений. Это же упражнение можно удержать, сделать на удержание, то есть статическом напряжении. Одновременно поднимаем руки и ноги, колени локти прямые, угу. поднимаем и держим так около 20 секунд. 10-15 секунд, минимум, максимум 20 секунд. Достаточно. Хорошо. Теперь сделаем упражнение планка. Ноги на шине плечей, локти ставим под плечи, кисти в кулак. Стопу завели, масок завернули, бежали подушки стопы Отрываем таз, голову чуть вперед Четко по средней линии тела и по оси симметрии смотрим И всеми мышцами за счет волевого усилия удержим правильную осанку Аж до дрожжи <связываем> Достаточно Разворачиваемся на правую сторону Руки-ноги вместе Планка на одной... Извините. Планка на одной руке В данном случае на правой На левой направо делаем попеременно Соответственно на 15-20 секунд левая рука вдоль корпуса, ноги вместе, смотрим прямо, лопатки сведены, живот подтянут, глубокие мышцы таза напряжены, ягодицы сжаты, бедра напряжены. Тоже весь напряжение. Стараемся относительно осей, средней линии тела и оси симметрии контролировать. Достаточно. Растягиваемся вдоль оси, как утром после сна, только на животе. Раз, два, три. И плавно поднимаемся. А на сьогодні це все, шановні телезадачі. Побачимо за тиждень і поговоримо про життя у ритмі спорту.